Одного из представителя старшего поколения Олега Карпова представителя инициативной группы социально незащищенных граждан Суворовского района. Вдумайтесь инициативная группа социально незащищенных граждан, которые вынуждены торговать для того, чтобы выживать. Сейчас он расскажет, каким образом они делают это и как власть им помогает. Здравствуйте! Многие знают о существовании, которые дорожки по улице Бочарова, которая там просуществовала 18 лет. Там торговали в основном пенсионеры, инвалиды, ветераны войны и труда. Она никому не мешала, эта дорожка. И не надо, когда сейчас партия регионов заявляет, что вы там мешали местным жителям, никому она не мешала. И раз нас предприниматели защищают тоже и говорят, что надо вернуть этих людей на свое рабочее место. Вы вдумайтесь, 900 гривен зарплата обычного пенсионера и 4 миллиона содержания президента в день. Разве может пенсионер при таких квартплатах, ценах на продукты прожить? Почему мы оказались на дорожке на улице Бочарова? Потому что когда после захвата рынком какими-то неизвестными частными собственниками земля перешла в их владение, все лотки были выброшены с рынком, где каждый мелкий бизнесмен мог себе заработать на проживание не просить у государства, не ходить, не грабить, не воровать. Я лично после того, как меня выгнали с этой дорожки, пошел на промрынок Котовский, просился со своим лотком туда. Он мне сказал, директор рынка или зам директора, 21 век, время лотков прошло, покупайте павильон. Могу я за 500 гривен, когда у меня 4 внука, купить павильон? Не могу. Так что они сказали, 21 век? Кто не верит, пойдите посмотрите на 21 век, который отстроила партия регионов за посадкой в рынке Северной. Это концлагерь, гетто, загорозы колючей проволокой, куда вы этих бедных пенсионеров и заставили их там торговать. Покупатели там не ходят, одни наркоманы и пенюги. А люди это мучаются, сидят там сутками без почина, месяцами. Теперь мы не можем ни квартплату оплатить, ни купить покушать, ничего. Потому что кому-то захотелось директор рынка Северный, депутатам горсовета выкинуть нас, чтобы мы им там не мешали держать свои павильоны. Я знаю их по фамилии, это Кихтенко, Скобороха, начальник управления торговли город полкома. Костусев, ты приезжал к нам и говорил, что твоя приоритетная задача защищать малоимущих. Как ты их защитил? У нас две бабушки летом там умерло от жары. Это твоя защита. Поэтому я прошу, ни одного голоса, я как бывший сторонник партии регионов говорю, ни одного голоса больше им не давайте. Мне очень жаль, что на нашем округе баллотируется два человека. Как мы будем делить голоса между нормальными людьми, Сомовым и Бабаланом? Как мы будем делить? Как победить этих монстров, которые нам строят дороги за мифический народный бюджет? Они мне построят дорогу, чтобы я ходил голодный, собирал пычки в урнах новых, которые они там поставят. И рядом лавка, можно ложиться на лавку и потыхать там. Вот от чего они довели нас. А они же приезжали к нам на ту дорожку в 2004-м, грузили нас в автобус и вывозили на Куликовое поле поддержать партию регионов. Дуськи, теперь ни одного голоса вы от нас не получите. Мы вас месяц, я здесь месяц, с ребятами стою и прошу, верните нас на мы там никому не мешаем. Мы согласны платить 10 рублей в день, чтобы зло шло в город, а не каким-то популистам, брехунам. Барюхи! Мне просто не хватает зла, потому что у меня внуки каждый день голодают, потому что я здесь каждый день. И будут до конца, сколько этот лагерь будет стоять и будут здесь. Спасибо за поддержку, люди. Я хочу напомнить о там и гостям, которые присутствуют здесь, что дорожка находится.